страшно, что ничего не получится. Так у тебя и сейчас нихуя нет. А что ты потеряешь, если попробуешь или не придешь к тому результату, к которому ты хотел? Потеряешь иллюзию, что все должно получаться с первого раза и идеально. Вот это вот советское мышление. Зато что приобретешь? Опыт приобретешь. Приобретешь понимание того, что если ты сделал и у тебя не получилось, надо попробовать еще раз, но по-другому. Сейчас не получилось, надо еще раз попробовать, но по-другому. Другие действия, другие результаты. Вот к чему ты придешь. И избавишься от этой сраной иллюзии, в которой ты живешь.